Привези мне солнца полный чемодан и килограмм веснушек. Буду счастлив, если не забудешь. Привези мне небо, положи в карман и никого не слушай. Ничего в кармане с ним не будет. Через 2 границы, через 3 страны, через таможню. Привези мне полный чемодан весны. Я знаю, можно. Лучший набор, чтоб учиться летать, это паспорт, билеты, ручная кладь. Лучший набор, чтоб учиться летать, это паспорт, билеты, ручная кладь. Лучший набор, чтоб учиться летать, это паспорт, билеты, ручная кладь. Лучший набор, чтоб учиться летать, это паспорт, билеты, ручная кладь. Привези мне море, литров 60, в аквариум запустим. Сядем рядом, будем улыбаться. Привези мне счастье 300 киловатт или 500, допустим. Подключимся, будем заряжаться. Упакуй получше и не потеряй. А впрочем, знаешь, ничего не нужно, просто приезжай. Я скучаю. Лучший набор, чтоб учиться летать, это паспорт, билеты, ручная кладь. Лучший набор, чтоб учиться летать, это паспорт, билеты, ручная кладь. Лучший набор, чтоб учиться